ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Все самое важное за эту неделю. Статистика дала прирост. Сколько человек в Ухте лечатся от COVID-19 на минувший понедельник. 3 пострадавших и 1 погибший. Сводки ГИБДД по ситуации на дорогах. Демонтаж после пожара на Первомайской. Приступили к сносу старого дома. Встать на учет, как в Ухте обстоят дела с безработицей. И пост на въезде в Ухте проверяют водителей. Смотрите прямо сейчас. В Ухте снова зафиксирован прирост больных новой коронавирусной инфекцией. Об этом сообщил мэр Ухты на традиционном брифинге с журналистами. Изначально было озвучено о прибавлении 4 пациентов. Чуть позже информация была скорректирована медиками, их оказалось 2. Из них одна – это пациентка Ухтинской городской больницы, но у нее, кроме обнаружения, у нее очень много, она лежала с инсультом, очень много сопутствующих заболеваний, связанных в том числе и хронические, поэтому у человека ослабленный иммунитет, она лежала как раз в том корпусе, где первая терапия, где мы первыми обнаружили, где у нас был первый пациент с заболевшим. Еще 1 пациент контактный. В сумме в Ухте 9 заболевших. 3 из них находятся на лечении в инфекционном отделении Ухтинской больницы. 6 на строгом домашнем карантине под наблюдением медиков. Также под наблюдением и те, кто находится в так называемой группе риска, приехавшие из-за границы и контактные с заболевшими. Их более 500, всех тестируют на наличие коронавируса. Тест берут на 10-й день. Ну и дальше идет, как вы сами знаете, если, допустим, показало положительное, они проходят там, берут повторно, если показывают отрицательное, опять вот этот карантин 14-дневный, он продолжается. Человека снимают с наблюдения тогда, когда после положительного теста у него 2 отрицательных. Но даже при этом обстоятельстве у некоторых до сих пор нет точных результатов анализов. Есть ведь люди у нас, которые по 20 дней, по 30 дней дома сидят, хотя у них там 2, 3, 4, 5 раз, даже знаю человека, который 34 дня сидит дома, 5 раз брали тесты, ответов нет. Но я когда начал сам выяснять, что это такое, мне медики сказали, что это сомнительные тесты, поэтому нет ни положительного, нет ни отрицательного. Всего в Ухте уже взяли порядка 700 проб, их число растет ежедневно. Пробы теперь будут брать и у всех с признаками ОРВИ. Теперь любой признак простудного заболевания условно будет принят за COVID-19. Такие люди должны будут соблюдать самоизоляцию 14 дней. Эту информацию, к слову, в минувшую пятницу озвучил в Рио главы Коми Владимир Уйба. Алгоритм действий такой: звонок в поликлинику, приезд медиков для забора анализов, первичное лечение от ОРВИ до получения результата теста. Мэр Ухты в очередной раз просит оставаться ухтинцев дома, сократить контакты и выходить только по необходимости. К слову, прирост в статистике подпортил планы частичного возобновления работы общественного транспорта, о чем неоднократно просили жители Ухты. 1 человек добавляется, 0 человек добавляется. Мы предполагали, что мы к концу недели можем через оперативный штаб решить вопрос о том, чтобы частично запустить в городе автобусы. Это в том числе из поселка, как мы говорим, и Дальний, и Дежнево, и Ветлосян, и УМЗ. Но если такая ситуация у нас будет продолжаться и в дальнейшем, понятно, что мы автобусы открывать не будем. Меж тем, с сегодняшнего дня все же пустили автобусы для пассажиров Водного, Яриги, Сидью и Югера. Пока по усеченному графику, но его, возможно, будут корректировать. Если пассажиропоток будет большой, количество маршрутов, возможно, увеличат. Если человек будет мало, их сократят или даже отменят. 21 апреля в Ухте нет новых выявленных пациентов с COVID-19. Об этом сообщил на традиционном брифинге мэр Ухты. У нас по-прежнему 9 заболевших, все в удовлетворительном состоянии, то есть чувствуют себя хорошо. Большая часть, именно 6 человек из заболевших, лечатся дома. Для них всех действует режим строгого домашнего карантина. Эти люди просто предупреждены жестко об уголовной ответственности за выход из дома. Вот единственное, предполагаю, что если сегодня, мы же первые дни с вами показывали, да, как у нас сотрудники полиции вместе с Потребнадзором ходили по домам, проверяли тех людей. Точно так, если приходят домой, и этот человек не дома, все, тут же составляется на него
нарушений. К слову, в Ухте уже на 15 человек составлены протоколы за нарушение режима повышенной готовности. Они переданы в суд, нарушителям, возможно, придется платить штрафы. Также сегодня стало известно, что в Ухте, как и еще в 3 муниципалитетах, могут ввести карантин. Таково решение временно исполняющего обязанности главы региона. Решение связывают с большим количеством вахтовиков. Но ужесточение режима коснется всех, кто приезжает в город без местной прописки. Все они должны пройти 2-недельную изоляцию. То есть, если при введении этого карантина у нас должно стоять 3 поста, блокпоста. Это, предполагаем, это будет где-то, не где-то, а в районе перед подъездом на поселок Водный. Предполагаем, что это пост будет на поворот на Нижний Одесс и Троицко-Печорск, где перекресток. И предполагаем, что это будет Югорское шоссе. Это, грубо говоря, 6 экипажей ДПС. На горожанах такой режим тоже отразится. Так, возможно, будет ограничено передвижение на личном автотранспорте. Негативно это может сказаться и на планах частично возобновить работу общественного транспорта. Если карантин все же не введут и количество заболевших не будет расти, часть автобусов вновь выйдут на маршруты. Дальний и Дежнева, и Урмезе, эти автобусы тоже точно таким же образом. Они будут одна остановка для того, почему мы говорим одна конечная остановка, для того, чтобы по приезду эти автобусы можно было обработать. То есть там будет стоять установка для дезинфекции, все, и автобусы подъехали на конечную, высадили людей, сделали обработку, поехал в обратную сторону. Если карантин все же введут, на момент подготовки материала точной информации еще нет, то он начнет действовать с 18 часов этого дня. Но мэр Ухты на встрече с журналистами отметил, что пока такое решение сложно осуществимо. Город не тупиковый, через Ухту проходят трассы к северным районам Коми, а также в Уктылу и Троицко-Печорску. За прошедшую неделю с 13 по 19 апреля сотрудниками ГИБДД Ухты было зарегистрировано 11 ДТП с материальным ущербом и 2 аварии с пострадавшими. 1 человек погиб. 14 апреля в районе 9 утра водитель Нефаза, двигаясь на 335-м километре автодороги Сыктывкар-Наринмар, совершил наезд на пешехода. Женщина переходила проезжую часть вне пешеходного перехода, но в зоне видимости. В результате ДТП погибла. Еще 1 человек пострадал. В ночь с 16 на 17 апреля водитель, управляя питбайком «Ирбис», двигаясь в районе дома 1 по улице Южной, не справился с управлением и опрокинулся на проезжей части. Госпитализирован с травмами различной степени тяжести. Во время движения был без мотошлема. 19 апреля в 15:20 в центре Ухты случилось ДТП, оставившее БМВ без колес. Девушка за рулем Митсубиси, двигаясь по проспекту Космонавтов, при повороте на проспект Ленина не предоставила преимущество БМВ, ехавшему по проспекту Космонавтов по встречной полосе. БМВ от удара развернула, машина пролетела несколько десятков метров, ее откинуло на припаркованный у обочины Мерседес. У БМВ оторвало колеса, по предварительным данным, от удара о дорожное ограждение. С понедельника в ДТП пострадало еще 2 человека. 20 апреля в 16:10 водитель ЗИЛа не заметил пешехода при въезде в гараж. Мужчина находился впереди транспортного средства. В результате получил перелом бедра и таза. 21 апреля в 20:00 неустановленный водитель в поселке Подгорный сбил ребенка. Юношу 2007 года рождения госпитализировали с переломом предплечья. Водителя разыскивают. В старой части города начался демонтаж двухэтажного деревянного дома по адресу Первомайская, 30. Дом был расселен и считается ветхим жилым фондом. Ранее, в конце февраля, на 2-м этаже строения случилось возгорание, возможно, из-за неаккуратного обращения с огнем временных постояльцев пустого жилища. Пожар локализовали на площади в 20 квадратных метров. Теперь же двухэтажное строение площадью почти 700 квадратов и введенное в эксплуатацию 66 лет назад, видимо, готовят к сносу. К
среде 22 апреля в Ухте уже 10 заболевших коронавирусной инфекцией. Новый пациент не был за границей, у него нет установленных контактов с больными, а в поликлинику он обратился с признаками заболевания ОРВИ. Также в Ухтинскую городскую больницу доставлен заболевший из Сосногорска. Таким образом, на данный момент в больнице проходит лечение 4 заболевших коронавирусом. 3 ухтинца, 1 житель из соседнего города. 7 на домашнем лечении при соблюдении строгого карантина. Также сегодня был отменен ежедневный брифинг мэра Ухты. Возможно, формат ежедневных встреч с журналистами будет изменен. Также нет точной информации по введению карантинных мер в городе. Ожидаются точные указания из Сыктывкара. Ранее, 21 апреля, Владимир Уйба, временно исполняющий обязанности главы Коми, сказал, что в город будет ограничен въезд. Всем прибывшим в Ухту вахтовикам придется отсидеть 2-недельную изоляцию. Но пока что никаких указов касательно этого в силу не вступило. 20 апреля на своей странице в соцсети министр труда, занятости и социальной защиты Коми опубликовал видео, в котором рассказал о росте безработицы в регионе. Оно и понятно, из-за пандемии коронавируса многие люди потеряли возможность зарабатывать. Начались увольнения, пособие стало, пожалуй, единственным шансом на доход. Если на начало периода самоизоляции у нас в среднем было около 6700 безработных в республике Коми, то за последнее время около 3000 человек благодаря порталу смогли подать данные о себе, что они действительно нуждаются в работе. В среднем эти цифры приближаются к 50% увеличению обращений, но, как оказалось, в Ухте погода лучше, чем по всему региону. В процентном соотношении повышение обращаемости в апреле в среднем по сравнению с мартом достигает 30%. Обращения идут на портал «Работа в России», который переадресовывает через страничку на госуслугах в Центр занятости населения Ухты. Все делается по удаленке, недостающие документы направляют по электронной почте, но не все обратившиеся получают статус безработный. Кто-то просто ищет работу. Рост по безработным из тех, кто обратился, 25% по отношению к предыдущему месяцу. Что будет дальше к концу месяца, я не могу вам предсказать. Но я думаю, что тенденция сохранится, увеличение. По данным на 23 апреля, количество безработных в городе составляет 402 человека. В марте их было 313. Те, кто отработал за рабочий год 26 недель до увольнения, получают максимальную выплату – 15 769 рублей. Если человек не отработал чуть более полугода, то у него будет минимальная выплата – 1950 рублей. Рост обращений, к слову, связывают с нововведением. А те, кто потерял работу после 1 марта, тем всем назначается максимальное пособие по 30 июня. Не имеет значения, были у него отработаны 26 недель, либо не было отработано. Правда, многие из тех, кто обращаются, думают, что максималка положена всем, без разницы, когда человек в последний раз был трудоустроен. Как узнают, что получат минимальную выплату, интерес к постановке на учет пропадает. К слову, для тех, кто реально ищет работу, в Центре занятости есть 1800 открытых вакансий. Несмотря на кризис, вызванный коронавирусом, их число не уменьшилось. С 18 часов 23 апреля на въезде в Ухту заработал контрольный пункт. У водителей проверяют пропуска и уточняют маршрут движения. Работают 2 экипажа ГИБДД, медик, сотрудник управления ГОИЧС. Местным жителям с пропусками на работу, а также двигающимся с дачных участков к месту работы или проживания бояться проверки не стоит. Значит, контрольный пункт, который у нас открылся с 18:00 на территории МАГО Ухта, находится на въезде в город Ухта. У нас здесь на посту будут работать 3 службы. Будут работать в режиме 24 часа в сутки, то есть это у нас наряд ДПС будет стоять, сотрудник управления по делам ГОИЧС и представитель территориального отдела Минздрава. Значит, функционалы разделены следующим образом. У нас ДПС осуществляет
визуальный контроль заезжающего автотранспорта и, соответственно, останавливать будут те автомобили, а тот автотранспорт, который необходимо проверить. У них есть свои внутренние регламенты, как они это будут делать. То есть их задача именно проверять въезжающий автотранспорт. Сотрудник по делам, управления по делам ГОЧС будет при остановке автотранспорта проверять, делать сверку, скажем так, работники организаций, которые следуют группами, являются ли они сотрудниками организации, которым разрешено продолжать работу, то есть имеют ли они право вообще передвигаться. Это будет осуществляться при помощи взаимодействия с ЕДДС МАГО Ухта, которые будут предоставлять эту информацию согласно списков, которые имеются. Далее они будут осуществлять помощь работникам Минздрава и самостоятельно в проведении опросников физлиц, которые приезжают у нас на территорию МАГО Ухта. Опросник представляет из себя вот такую форму. Значит, он разработан совместно с Минздравом, в котором гражданин должен ответить на ряд вопросов по своей идентификации, а далее ответить о тех моментах, которые связаны с теми рисками, которые могут быть связаны с его прибытием. То есть контактировал ли он с лицами, у которых диагностирован ковид, были ли за границей, контактировали прибывшими из-за границы и так далее и тому подобное. Термометрия будет осуществляться исключительно бесконтактным способом. Вообще все общение с гражданами оно будет проводиться таким образом, чтобы прямых контактов не было. Поэтому и вы видите здесь и костюмы защитные, и работники ДПС тоже будут осуществлять, скажем так, контакт удаленно. Что хочется еще сказать, что в соответствии с постановлением правительства Республики Коми от 22 апреля номер 194, там есть пункт 5, в котором четко говорится, что граждане, въезжающие на территорию с особым режимом, а с 18:00 на территории МАГО Ухта установлен особый режим города Ухты, по-русски говоря, карантин. Эти граждане, прибывающие у нас с других территорий, должны обеспечить самоизоляцию в течение 14 дней. И при появлении любых признаков инфекционного заболевания, это температура, кашель, чихание, незамедлительно вызвать бригаду скорой помощи. В случае, если такие граждане будут выявлены при контроле на контрольном пункте, естественно, будет вызвана бригада скорой помощи, которая уже будет проводить с ними все дальнейшие манипуляции. То есть функция контрольного пункта – это, скажем так, селекция тех, кто к нам сюда приезжает, контроль за группами работников, которые осуществляют вахтово-эксплуатационный метод работы на территории МАГО Ухта. Их мы будем передавать непосредственно работодателям, и работодатель обязан в соответствии с постановлением правительства, которое вышло вчера, это 194-м, обеспечить их нахождение в обсервации в течение 14 календарных дней. И чтобы у каждого из вахтовиков, которые прибывают, были справки о том, что они у нас, грубо говоря, здоровы, что они не инфицированы. То есть вот это все те новеллы, которые содержатся в постановлении правительства, будем их начинать реализовывать. Значит, на сегодняшний день это будет пока единственный пункт, который у нас на автодорогах. Завтра мы будем заниматься вопросами ЖД вокзала. Там вопрос немножечко другой. То есть здесь есть дорога, ее можно перекрыть. Там вопросы, которые касаются утреннего, вечернего прибытия поездов. Там мы будем работать с Роспотребнадзором более предметно. Вчера у нас была встреча с дирекцией вокзала, с линейным отделом полиции, начальником линейного отдела полиции и Роспотребнадзором. Мы работали там на месте. То есть завтра у нас будет день, когда мы будем отрабатывать вокзал. Пока мы осуществляем фильтрационный вот такой контроль на въезде. То есть, по сути дела, самое главное – это не допустить прибытия на территорию МАГО Ухта лиц, которые есть подозрения или которые могут быть источниками заражения. Въезд разрешен по 194-му лицам, у которых есть регистрация, временная регистрация, или им принадлежит на любых законных правах собственности недвижимость в данном регионе, то есть на территории Ухты. В этом случае он имеет право въезжать. Далее есть оговоренные специальные случаи, это у нас там все в постановлении четко прописано, я уже не буду его цитировать. Если человек следует сюда, у него должна быть для этого причина. Причина, то есть он едет, въезжает сюда, либо возвращается на свое место жительства, либо к месту временной регистрации. Либо он следует в служебную командировку. В любом случае, гражданин, физлицо, которое приезжает, оно обязано, опять-таки, там четко прописано, въезжаешь на территорию с особым режимом, ты должен подвергнуться самоизоляции, при признаках обратиться к врачу. То есть смысл в чем? Что человек понимать должен, что он прибывает с другой территории, и если он не имеет четкого подтверждения, что он у нас является не носителем инфекционного заболевания, в данном случае ковида, то он должен как-то обеспечить безопасность тех, кто находится рядом. То есть, еще раз, в новеллах постановления четко прописано самоизоляция в течение 14 дней.
Дальше идет ответственность, она перекладывается на граждан, которые уже исполняют это постановление. То есть самоизоляция у нас все-таки термин, который говорит о том, что человек должен сам принимать какие-то определенные шаги по защите себя и своих родных и близких.